Вітаю вперше в цьому році. Програма публічний звіт обласної ради влади. Вибачте, ми говоримо з радником голови облдержадміністрації Юрієм Голиком. Добрий вечір вас. Вітаю Добре вечір. І перше питання: як у січні виконали бюджетні показники? Бюджет області перевиповнений на 10,5%. Бюджеты всех уровней приняты в области, кроме бюджета Днепропетровска. Поэтому город Днепропетровск живет по 1,12. И мы ожидаем, что со второго квартала бюджет будет принят. И он вольется в стройные ряды всех остальных бюджетов, которые уже работают. Это первый случай за последние 10 лет, когда начиная с января все расходы, включая капитальные выдатки, так называемые, финансируются по всей области в полном объеме. Не нужно ждать утверждения, не нужно ждать государственного бюджета. Область спокойно развивается. Была информация, что за цей сечень зібрали на 11% больше, чем за минулый сечень. там 10,8% на 11% больше. Угу, чудово. А як профінансували социальные выплаты та зарплату бюджетникам? Чем нема бургов? Никаких отличий от прошлого года нет. Все финансируется в полном объеме. Все субвенции, которые положены региону из государственного бюджета область получают в полном объеме. Порядка 580 миллионов было получено сейчас на финансирование зарплат бюджетников и работников социальной сферы. До 7 февраля они все получат свои зарплаты и авансы. <coughs> никаких задержек, никаких задолженностей не будет. Кроме того, профинансированы в начале года малообеспеченные семьи в том числе. Там порядка 280 миллионов. Поэтому мы не видим никаких проблем с финансами, и это очень хорошо, что так. Теориюку вы запланировали строить больше тысячи мест в детячих садочках. Як как, как тревая реконструкция помещений, та же по новые садочка с нуля. Нет, все только начинается. Для этого нужно провести тендерные процедуры по некоторым про... объектам нужно доделать проекты, пройти экспертизы. Мы планируем, что <клес> два детских садика будут реконструированы, два начально учебных комплекса будут тоже реконструированы, два детских садика, один на Левобережном 3 и один в Юбилейном Днепропетровском района будут построены с нуля. Это совокупно увеличит количество количество мест в детских садах области на одну тысячу мест. Кроме того, вот прошлую пятницу к нам из Тарамского приезжали активисты, а и там глава местной администрации, они говорят, что одна из коммерческих организаций, которая раньше, ранее здание детского садика выкупала, но потом он ей не понадобился, она готова вернуть его в ну, общине, то есть обществу. Если в областном бюджете найдутся деньги на его реконструкцию, мы, конечно же, в областном бюджете деньги на реконструкцию так вот возвращаемого детского садика обязательно найдем. Угу. Чудово. И 2016-й это риконглесскую ямовы. В читали нашу региональную три малые курс навчання від Британців. Расскажіть детальніше про цей проект. Пожалуйста. Ну, в принципі, англійський язик это средство коммуникации со всем миром, и нельзя жить в глобальном мире и не знать английского языка, поэтому это хорошо то, что есть инициатива президента, и 2016 год объявлен годом английского языка. На прошлой неделе 45 преподавателей из Днепропетровской, и Павлограда закончили обучение с носителями английского языка British Council, так называемая программа. Мы продолжаем обучение демобилизованных воинов от английскому языку. И в прошлом году около 300 сотрудников администрации закончили курсы, которые мы для них организовывали по повышению квалификации английского языка. Угу. А какие есть возможности для выучения английского у мешканцев в области? Ну, смотрите, самая главная Можливость — это желание человека Если у человека есть желание, используя Всевозможные курсы в интернете Бесплатные, там, Coursera или Prometheus То есть можно это все учить Самый банальный способ — это смотреть фильмы на английском языке С английскими субтитрами Таким образом расширять свой словарный запас да? Кроме того, общаться с носителями языка А мы, в свою очередь, наш областной Департамент образования требует От всех школ, которые нам подчиняются Университетов, чтобы там была Соответствующая квалификация преподавателей и чтобы, если есть где-то возможности по расширению количества часов, либо по каким-то новым кабинетам английского языка, чтобы это все притворялось в жизнь. Вот это так и происходит. Угу. На Дніпропетровщині налагоджено тісну міжнародну співпрацю щодо допомоги переселенцям та учасникам АТО. Яка акція відбулась минулого тижня? Розкажіть, будь ласка. Діти переселенців і воїнів АТО отримали шкільні набори, Всего более 6 тисяч дітей. Это совместная акция с американским агентством, которая помогает переселенцам і атошникам. А это одно из агентств, с которыми мы работаем по таким социальным программам. Мы работаем и с Хорватией, и с прибалтийскими странами, и с Турцией, и с Израилем. Поэтому каждый месяц происходят какие-то выделения грантов для переселенцев и от демобилизованных воинов в АТО, и на эти деньги что-то для них закупается. Давайте поговорим про тендер серед в конкурс, вернее, его транслювали онлайн впервые. Да, это принципиальная позиция руководителя области Валентина Резниченко о том, что областная власть должна быть максимально прозрачной. Вот наш этот отчет 15-минутный, который сейчас происходит, это тоже есть прозрачность областной власти. И ранее все тендера и конкурсы на маршруты происходили в закрытом кулуарном режиме. Потом они долго оспаривались в судах, потом там были решения высших судов. Нам это все надоело, когда мы пришли. Это первый конкурс, который проводит команда Резниченко. Позиция наша следующая. Любой конкурс должен транслироваться в прямом эфире. Мы были в комнате для брифинга был замначальника департамента транспорта который в прямом эфире вскрывал все пакеты с документами, показывал каждый документ на камеру, сидела комиссия, которая рассматривала все документы. Что интересно, из 10 компаний, подавших документы на первый этап, у 6 компаний были ошибки в документах. А с высокой долей вероятности можно предположить, что ранее все 10 были бы допущены до второго конкурса и уже до распределения маршрутов. Кто-то донес документы завтра, кто-то бы донес послезавтра, кто-то бы там воспользовался какой-то коррупционной составляющей, посмотрел, а что там у конкурентов. Сейчас те шесть компаний, которые в прямом эфире допустили ошибки в документах, это элементарные требования, это элементарный это менеджмент, да, они ко второму этапу конкурса не допущены, потому что нужно за, за, своими документами следить, они должны быть все в порядке. Кроме того, вот за, эту, за эти две недели, до 15 февраля, когда уже состоится распределение маршрутов, областная власть должна проверить всех этих перевозчиков, прошедших во второй этап, да, эти четыре компании. Раньше это происходило как? Просто смотрели в документы, правильно, неправильно. Сейчас мы, наша специальная комиссия с участием и сотрудников госавтоинспекции, сейчас это полиция, да, и общественников, которые занимаются транспортом, поедет на каждое автотранспортное предприятие из этих четырех компаний, вышедших во второй этап конкурса, и проверит каждое... А -а -а такое предприятие. Кроме того, мы хотели бы, чтобы это произошло в прямом эфире. Если мы найдем способ, как передавать видео с места событий, а связь 3G это позволяет, как минимум мы это все запишем на камеру и потом выложим на сайт облгосадминистрации, чтобы все видели, какие перевозчики заявились на конкурс, по каким маршрутам, в каких условиях у них содержатся транспортные средства, сколько людей у них оформлено, есть ли у них врачи, которые выпускают водителей на линии, есть ли у них достаточное количество механиков, которые следят за техническим состоянием транспортных средств и так далее. Так, механіка – це дуже складно, тому що в нас дуже багато зараз транспорту по місту, в яких гальма ну, можно сказать, просто мы просто под час руху. Наш регион один из наиктивнейших в проваджении системы Прозоро. Как залучаете предприятий в участие в торгах? По состоянию на <coughs> начало года ежедневно в системе Прозоро из Днепропетровской области регистрируется порядка 200 лотов, ну или тендеров, кто как угодно может это называть. Это огромный показатель. И Министерство экономического развития и торговли, которое является как бы, тем, тем министерством, которое внедряет систему прозора в госторгах, признает, что Днепропетровская область лидер среди всех областей по внедрению прозора и по использованию в госзакупках. Мы проводим ежемесячные семинары для предпринимателей бизнеса области. К нам приезжают уже предприниматели из соседних областей. На последней встрече, которая была в прошедшую пятницу, присутствовал заместитель Айвара Сабрамявича, министра экономического развития и торговли Макс Нефедов. Это тот человек, который внутри государства отвечает за эту реформу непосредственно. Мы поместились в тысячный зал. Я думаю, что еще пару таких семинаров и тысячи мест в этом зале нам уже не хватит. Мы увидели массу вопросов от предпринимателей, от бизнесменов, которые заинтересованы в этом. И с 1 апреля был под самый Новый год проголосован закон Верховной Рады все государственные расходы, все тендера уйдут в, в систему прозора. Мы стремимся, предприниматели нашей области, подготовить к этому заранее, потому что система прозора это онлайн-система. Это не значит, что они смогут участвовать только в торгах по Днепропетровской области, это значит, что они смогут участвовать в торгах по всей стране. Это значит, что для них открывается рынок а, там, объемом 250 миллиардов госзакупок, на котором их раньше не было. Мы считаем, что чем раньше они научатся этим пользоваться, тем успешнее они будут работать, а чем успешнее они будут работать, тем больше налогов они будут платить в бюджеты всех уровней Днепропетровского региона. А сколько удалось изэкономить за остальное певро? Мы начали этим заниматься... В конце августа, 21 августа, было распоряжение главы региона Валентина Резниченко о том, что гос. администрации, подчиняющиеся ей учреждения, проходят, переходят на закупки через Прозора. Всего произошло торгов на сумму более 250 миллионов, и сэкономлено было там порядка 25-26 миллионов гривен. То есть показатель там экономии 10%. Это, вот, наверное, та самая коррупционная составляющая, которая всегда есть в любых государственных закупках, и которая благодаря системе Прозора теперь исчезла. Пропоную повернутися до участники ВТО. Как здійснюється их підтримка наразі, как здійснюється створення єдиної базы данных и профессийного. Ну, у нас навчання? есть два уровня под поддержки участника в АТО. Это текущий режим, когда они обращаются в центр помощи АТО, членам их семьи при Днепропетровской гос. администрации или райдеж администрации. Таких центров по области 22, да, по всей области, а это когда обращаются с текущими проблемами, это порядка там около 100 человек в неделю, мы их текущие проблемы им помогаем решить. Есть вторая состояние. Это мы работаем на перспективу, мы создаем базу данных всех демобилизованных воинов то Всего в Днепропетровской области порядка 25 тысяч человек, которые э, в зоне АТО либо находились, либо находятся. 10 тысяч из них уже вернулись домой, они уже демобилизованы. В нашей базе порядка 3,5 тысяч человек, по каждому из которых есть полный состав его семьи, все адресные данные, все его потребности, все нужды. К чему мы стремимся? Мы стремимся к тому, чтобы следующие ребята, которые будут возвращаться из зоны АТО, были заранее в нашей базе. И, определенные документы на получение льгот, на выделение земли, на там, бесплатное обучение для их детей были готовы уже в момент, когда они приходят домой. То есть они пришли домой, через 2-3 дня появились у нас в центре, а им мы уже будем выдавать все готовые документы, они даже не будут нас об этом просить. Угу. А есть что до музею музея героев ВТО? Да, есть такая идея. У ребят, которые обратились в наш центр, они сказали, что хотели бы, чтобы этот музей появился. Мы считаем, что это действительно так, потому что это настоящая война, которая идет на Донбассе. И те герои, которые там были, они достойны того, чтобы они были увековечены и чтобы память об их действиях была в виде какого-то музея. Поэтому музей будет состоять из двух частей. Первая – это будет постоянная действующая маленькая экспозиция в стенах облгосадминистрации Почему в Потому что в феврале, в марте, в апреле 2014 года именно в Болгосадминистрации был так называемый ну, негласный центр сопротивления российскому вторжению, агрессии, сепаратизму, и поэтому очень символично, что действующая экспозиция будет именно здесь. Например, в тысячном зале, в котором мы сейчас проводим семинары по прозору, вообще был склад гуманитарной, гуманитарной, волонтерской продукции, которая уходила в зону АТО. А с другой стороны, мы хотим найти достаточное количество квадратных метров свободных в каком-то из действующих музеев города города Днепропетровска, где был бы настоящий музей АТО. А, и про нагальные такие проблемы. Через хорделы через це того все аварийные и дорожные службы працювали целодобово. Как справляются с этой проблемой? Ну, к счастью, уже потепление. Сегодня уже весенняя погода, уже тепло. Но мы справились, несмотря на то, что у Ебал автодора и службы автомобильных дорог отсутствовали руководители, были исполняющие обязанности. Благодаря мужеству тех людей, простых работников, которые дневали и ночевали на трассах, благодаря сотрудникам МЧС, которые более 280 машин вытащили из сугробов, мы прошли нормально, все трассы расчистены в время практически никакие трассы не были закрыты, и я считаю, что по сравнению с соседними областями мы справились лучше. Чи выстачить посыпальных материалов до конца зимы, как вы вожаете? Посыпальных материалов выстачит. Была проблема с дизельным топливом, область администрации эту проблему решила, несмотря на то, что счета у автодора арестованы кредиторами, и у них нет возможности рассчитываться за дизельное топливо. Тем не менее, нам не все равно, поэтому мы эту проблему для обл. автодора решили. І що про, про дороги, де запланований ремонт доріг? мы в этом году концепцию какую приняли, что если есть два крупных населенных пункта, Днепропетровск и Кривой у которых достаточно денег в местных бюджетах, и которые могут ремонтировать дороги сами, то облгосадминистрация должна за счет своего областного бюджета уделить внимание мелким населенным пунктам, ну более мелким, да, там от Женики, Зеник, Польмарганис и так далее, и тем дорогам, которые находятся в районах. Мы до середины недели сейчас собираем информацию с районов, где какие дороги находятся а в том состоянии, которое требует капитального ремонта мы не будем заниматься ямочным ремонтом только капитальным и определенное количество квадратных метров приведем просто в порядок и так будем делать каждый год. Кроме того, мы рассчитываем, что если по итогам первого полугодия мы перевыполним областной бюджет, то мы дополнительные деньги направим, в том числе и на дороги. Угу. А, каким чином, за какой метою проводят на аудит трех областных лекарей? Мы, ну смотрите, проблема с медициной, она проблема глобальная, пока не будет проведена медицинская реформа в стране в целом, на уровне региона очень сложно бороться с ее последствиями, но тем не менее мы попытаемся, какие-то вещи мы сможем сделать. Первое, мы хотим понять и ответить для себя на очень простой вопрос, почему при тех миллиардах гривен, которые каждый год выделяются на медицину в нашей области, во многих областных больницах нет элементарных условий в виде нормальных палат, полотенец, наволочек и лекарств. Вот мы хотим понять, куда уходят эти деньги. 11 февраля группа аудиторов, волонтеров, которые проводят для нас этот аудит, представит отчет руководителю области Валентина Резниченко. Я думаю, что по его итогам будут определенные кадровые выводы сделаны. Дальше на основании этого анализа у нас есть наброски, что бы мы хотели реформировать и что мы можем реформировать в медицине области в рамках текущего законодательства. Я думаю, что мы эту программу на суд общественности предоставим. Угу. И этого тижня ожидается визит посла США в, Укра... в Украине Джеффри Пайет и представителей Литвы. Каких перемовин вы ожидаете? Яки, какие результаты? Ну, поскольку область получила первое место в рейтинге Кабмина за социально-экономическое развитие, я понимаю интерес со стороны иностранных делегаций к ней, наша задача с ними со всеми познакомиться и объяснить им, что любые инвесторы, которые будут из их стран сюда заходить, они находятся под надежной защитой и со стороны облгаз администрации им всем зеленый свет. Я вам дуже дякую за сместованное, как всегда, интервью. Вы в вид областной влады. Я с вами прощаюсь. Смотрите, что понеделька в 19.45. На все доброе.